Приготром доброго за коліснепші сьогодні, сьогодні да ми будемо говорити про день незалежності вірмені, який буде святкувати. Як буде святкувати в Україні, зокрема у нашому місті про це поговоримо з головою спілки вірмен України в області Тігран Хеч Трансіготі. Завітав у нас у студію. Та голова комітету культурно-масових заходів спілки вірмен України в області Венера його Ян Здравствуйте. Добро гарантарево. Ох, ты! Вы... поздоровайся Не, не знаю, як правильно відповісти, чесно кажучи. Розкажіть, Расскажите, будь ласка, що буде отбываться в нашем місті а с приводом. У, у нас салахист. в городе будет очень много мероприятий и пользуясь случаем, я хочу, во-первых, поздравить Армению сегодня с днем, с днем независимости 21 сентября и хочу пожелать армянскому народу терпения благосостояния, процветания мирного неба, и я думаю, что Венера более подробнее расскажет о тех мероприятиях, которые мы запланировали э, не только сегодня, а и 23 сентября. И этим мы хотим показать культуру армянского народа, который живет в Украине, ценит, уважает культуру украинского народа, и э, мы покажем объединение армянского украинского народа, и этим концертом. Я думаю, что мы еще больше э, объединим все национальности, которые есть у нас в области. Пользуясь моментом, я тоже хочу поздравить сегодня Армению наших соотечественников, которые живут на территории Украины, с днем независимости Армении. Э, касаемо 23 числа, мы будем э, праздновать день независимости и в течение дня у нас очень много э, мероприятий. Утром в 10 часов у нас будет открытие улицы памяти Игита Гаспаряна. Это будет проходить на улице Воровского 100. Вот. В течение дня у нас на площади будет проходить мероприятие, типа викторины, что вы знаете про Армению, будут подарки для участвующих, маленький такой концертик. Вот, потом в зале филармонии. Треба подготовиться за приходите, подготовленнее да, да. почитайте это, все все. Да. и будете выигрывать подарки да, да, да. и призы. Вот. И 23 же числа в 4 часа вечера в зале филармонии у нас начинается торжественная часть. То есть в 4 часа мы начинаем показ нашей культуры, вот такой презентации Армении, национального блюда, блюд. И, конечно, будет же маленький такой флешмоб при участии детей. И в 5 часов у нас начинается концерт. В концерте у нас участвует, ну, мы пригласили очень много коллективов с разных областей Украины. Вот. Думаю, концерт удастся, очень интересно будет, очень много сюрпризов ожидает. Так что, пользуясь моментом, я хочу всех пригласить 23 сентября, еще раз повторюсь, в Зале филармонии на торжественный концерт. Так, мы... а вхит вильный? Да, вход свободный. свободный для Вход свободный, ага. есть уже афиши и на сайтах, и в городе. Пожалуйста, вход для всех открыт. Приходите. И маленькую ремарочку. Армянская диаспора в области никогда не делает платный вход, потому что мы показываем свою культуру, и мы должны им делиться бесплатно. И еще дополнение к словам Венеры мы подарим посвященный 23 ну, к независ... дню независимости армении э, в наш областной музей мы подарим э, скульптуру которую э, скульптор нашей областной э, сделал э, имени параджанова ну, скульптуру которую мы подарим в, в, в этот художественный музей и э, в этот же день мы подарим в детскую областную больницу комплект мебели, который поможет детям быстрее выздоравливать и уходить домой. Ага, тобто ви поєднуєте і святкування, і благодійність певно. Давайте детальніше розкажемо. Ще раз нагадаю, значить, на площі буде святкування. У четвертій годині розпочинаємо знайомитися ближче з вашими традиціями з вашою кухнею. Це буде в холі філармонії чи на вулиці? Ні, в холі філармонії буде. А флешмоб буде на вулицях, возле Що за флешмоб. Хто буде брати участь? Чи можна долучитися? обов'язково. Це буде проводити діти. Ага. вот, флешмон. так как в этом году, что в Украине, что в Армении 25-летие независимости, ну, посвященный к этому празднику, вот будет и флешмоб, присоединяя Украину и с Арменией вместе. Угу. И уже ну. у у Бьязи распочинается концерт саму да. У филармонии у зале. Там будут номеры, я так понимаю. Может, быть будут відзначати кого-то там? Да. Обязательно, да. Вначале будет у нас как награждение. Рождения будут более да. активных людей, которые поддерживают армянскую диаспору. Не только э, будем награждать лиц армянской национальности, а всех национальностей, которые помогают, поддерживают, помогают, помогают развитию армянской культуры в целом в Украине и у нас в области. И я думаю, что будут представители местных властей, областных властей, некоторые депутаты. Это не будет политическим ходом или пиар-ходом. Мы собираем возле себя всех, без разницы партийной ну, принадлежности, э, вероисповедания. Э, наша миссия — объединять, дружить и делать во благо нашему городу, потому что мы очень сильно любим наш город и хотели, чтобы в городе ценили, уважали все национальные культуры, которые существуют. И этим... Э, как-то помочь нашему городу еще больше быть красивее и чище, и чтобы у нас в области только был мир. І дружили, об'єдналися всі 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 вместе. Я так розумію, це буде таке сімейне, тепле свято, де всім завжди раді. Тож приходьте, долучайтеся. Нагадаю, такі масові заходи на площі о 12.00 на площі героїв Майдану. Потім у четвертій розпочинаємо в Кіровоградській обласній філармонії. Поринаємо в атмосферу Вірменії. Вітаємо вас зі святом. Дуже приємно, що таке свято. Ви прийшли, прокинулися так рано, прийшли до нас і поділилися цією інформацією. Дякуємо, гарною. Вам відсвяткувати сьогодні. Ми ну, чекаємо на заходи у п'ятницю. Спасибо большое. Спасибо. Я внес нас многие услышали, посмотрели і теж прийдуть і поздравят нарвянську діаспору. Ну а мы ділимся далі. Увидимся після большой рекламы.